إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Амма бад, дорогие верующие, сегодня наша проповедь о благом разуме. То есть разум является, дорогие верующие, благом, которое даровано нам Аллахом Субхану ва Тааля. Аллах нам даровал разум, дорогие верующие, чтобы мы различали между вредным и полезным. Также Аллах нам даровал разум, дорогие верующие, чтобы мы смогли различать между хорошим и плохим. Дорогие верующие, разум является великим благом, поэтому Аллах Субхану ва Тааля нам запрещает все то, что нарушает это благо, которое даровано Аллахом, то, что его вводит из строя. Аллах запретил нам подобие наркомании, подобие алкоголизма, подобие сектантства. Все Аллах этого запретил нам. То, что вводит человека от прямого пути Аллаха и его посланников. Дорогие верующие, праведники раньше говорили: не дано человеку лучшего после имана, ислама, кроме разума. Говорит. Самое лучшее после имана, ислама, то, что даровано Аллахом человеку, это разум. Тот, кто не понимает этого, пусть посмотрит на тех людей, кого Аллах лишил разума, как они себя ведут, кто лишился разума. Какое поведение у них, как они относятся к Коране и Сунне. Тот, кто лишился разума, они на самом-то деле находятся в убытке. Они в этом мире, у них не бывает спроса, у них нету таклифа, обязанности нету. Дорогие верующие, Аллах Субхану ва Тааля сказал нам в Коране: «Валакад каррамна бани Адама ва хамалнахум фил барри валь бахри. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا». Сурту Исра, 70 аяте Аллах сообщает нам, что мы почтили, говорит Аллах, сынов Адама. Аллах почтил сынов Адама. Аллах говорит: «Вахамальнахум», мы вас несем. То есть Аллах нам сделал, чтобы мы смогли сесть на верховое, как говорится, животное или машины. Аллах нам дал это, даровал нам Аллах Субхану ва Тааля. Фил барри валь бахри. Также в море мы садимся на корабли и на лодки. Это дар Аллаха Субхану ва Тааля. وَرَزَقْنَاهُ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. И Аллах говорит, что Аллах нам даровал все благи, которые нужны человеку. И Аллах предпочел человека над другими творениями. Разумом Аллах предпочел человека. Пока у человека работает разум, разумный человек, Аллах Субхану ва Тааля предпочел его. Если человек неразумный, то Аллах его не предпочитает. Он становится хуже скота, Аллах сказал в других аятах, как в суре Ан'ам. «Инна анзальна», Аллах сказал в Коране нам, «Инна анзальна Кур'анан арабиян ла'аллакум та'килун». Сурту Юсуфе Аллах сообщает нам об этом. Мы ниспослали Коран на арабском языке. Быть может, вы разумеете, Аллах сказал. То есть разум нужен для того, чтобы понимать Коран. Без разума невозможно понять Коран. Это не значит, что человек должен философствовать своим разумом в Коране и Сунне. Однако понимание Корана есть определенная методология. Пониманием пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и его сподвижников должно быть понимание Корана. Не так, как некоторые этого делают. Также Аллах в другом аяте нам говорит, сурат Ан-Нахли: «Инна фи залика лааятин ликауми я'килун». Поистине в этом есть, говорит Аллах, для разумных людей, говорит, знамение. Для разумных людей знамение. Аллах опять упомянул нам о разуме. Дальше смотрим, что Аллах нам сказал в других аятах. Аллах иногда приводит нам в Коране разум и разумных людях синонимами. Как, например, «Иннама ятадаккару улюль альбаб». Это вспоминает или понимает только обладатели разума. Если у человека нет разума,
то он не увидит свет Аллаха Субхану ва Тааля, то он не увидит призыв Аллаха Субхану ва Тааля, если у него нет разума. Аллах создал для человека все, чтобы он разумел. Однако человек находится в беспечности. И также Аллах в другом аяте нам говорит: «Ам та'мурухум ахлямухум бихада ам хум каумун тагун». Разве им повелевает ихний разум бихада, этим делом, преступным делом, ам хум каумун тагун, или они являются сами преступниками? То есть иногда разум люди используют неправильно, становятся тагутами, становятся своим разумом. Когда они переходят дозволенное, человек должен понимать, у разума есть определенные границы. Невозможно человеку размышлением понять Господа. Невозможно. Невозможно понять человеку о йомуль ахирате, о сокровенных вопросах своим разумом невозможно понять. Единственными текстами из Корана и Сунны мы должны понимать, дорогие верующие. Итак, дорогой верующий, мы должны понимать, что Аллах упомянул также в других аятах: «Сумми аль-акль». Сумми аль-акль, назван разум сердцем. Ученые Ахлю сунна валь джамаа, большинство медики сказали, разум находится в сердце человека. В сердце человека находится, ссылаясь на эти аяты. Баракаллаху фикум. Аллах говорит о тех людях, не мусульманах, которые странствуют по земле, ходят по разным местам, видят фараоновские пирамиды и другие места, видят их замки, где жили адиты, самудиты и другие народы, как они покинули, как они были уничтожены. Аллах говорит в Коране: «Афалам ясиру фил арди, фатакуну лахум кулубу я'килуна биха, ау адану ясмауна биха, фаиннаха ла та'мал абсар, валякин та'мал кулубу лати фис судур». Сурат Аль-Хаджи, 46 аяте Аллах приводит. Разве они не ходили по земле, Аллах говорит в Коране? Фатакуна лахум. Когда они ходят, у них должны быть сердца размышляющие. Почему Аллах погубил эти народы? Почему Аллах сделал землетрясение и погубил эти народы? Фатакуна лахум кулубу я'килуна биха. Разве у них нет сердец, чтобы размышлять? Видите, Аллах говорит, размышление бывает в сердце. Если человека сердце запечатано, конечно, не сможет. Лахум кулубу я'килуна биха, ау адану ясмауна биха. Разве они не слышали истории про самудитов? Разве они не слышали историю адитов? Разве они не слышали историю фараона? Разве они не разумеют, эти люди, которые едут туда, эти туристы, не мусульмане, и до сих пор не разумеют они? أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. Субхан Аллах. Однако, говорит Аллах, لا تعمل أبصار. Твое зрение, то есть их зрение не является незрячим, они видят. ولكن تعمل قلوب. Однако у них сердца слепые, глаза у них видят, однако сердца не могут понять. Нету разума, не работает разум в сердце. Как многих сектантов не работает их разум. Как многих алкоголиков, наркоманов не работает разум. Когда они опьяняют свой разум, и они сами себя губят, как и сектанты губят. Итак, в другом аяте Аллах нам говорит, Сурат Аль-Исраи: «Валя такфу ма лайса лака бихи илмун. Инна ас-сам'a валь басара валь фуада куллу улайка кана анху мас'уля». «Валя такфу». И не становись, говорит Аллах Субхану ва Тааля, «Ма лайса лака бихи илмун». В тех вопросах, то есть не заходи в те вопросы, которым у тебя нет знаний. Не заходи в вопросы сокровенные. Мы же сказали, сокровенные вопросы принимаются иманом. Уверовать, что это пришло от Аллаха и Его посланника. Все это наша вера, дорогие верующие. Инна сама, поистине слух, также наше зрение и наше сердце, все они ответственны перед Аллахом Субхану ва Тааля. И также, дорогие верующие, посланник Аллаха сказал в хадисе насчет разума, что разум является, чем является разум? Манату таклиф называется. Если нет разума у человека, то он не обязан обязанности исполнять.
Посланник Аллаха сказал, саллаллаху ассалям, руфи аль-каляму ан талас. Аллах приподнял перо от 3 людей. Спящего человека, пока он не проснется, не записывают его дела. Также ани-саби хатта яхталим. От ребенка из его дел не записываются его плохие дела, пока он не будет совершеннолетний. Вани маджнуни хатта якиль. И также умалишенного, пока не возвратится свой ум обратно. То есть, пока у него не будет разума. Дорогие верующие, разум является светом для нас. Разум дает нам понимать Коран и Сунну. Разум помогает нам понимать Коран и Сунну. Если мы не включим свой разум, если мы не будем сторониться то, что все нас опьяняет, будь это сектантство или другое, или политические сектантства бывает, политическое сектантство, течения политические, которые уводят нас из строя, делают нас фанатиками, разрушает наш разум, и в конце концов люди начинают убивать друг друга. Это является лишением разума. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля почтил разум и разумных людей. И Аллах говорит в Коране: «Валлаху ахраджакум мин бутуни уммахатикум, ла та'ламуна шей'a, ва джа'аля лакум ас-сам'a вал абсара вал афида, ла'аллакум ташкурун». Валлаху ахраджакум, Аллах вас вывел из чрева ваших матерей. Вы не знали ничего из знаний, говорит Аллах. Ва джа'аля лакум ас-сам'a, Аллах сделал для вас слух и также зрение, и также Аллах сделал вам сердца, чтобы разуметь, дорогие верующие. Быть может, вы будете благодарными Аллаху за то, что Аллах даровал нам разум. Сколько слепых людей, однако у них разум лучше бывает, чем зрячих некоторых людей. Дорогие верующие, Аллах нас, Субхану ва Тааля, призывает, чтобы мусульмане были разумными. Я прошу Аллаха, Субхану ва Тааля, чтобы мы постоянно были разумными мусульманами. Акулу каули хаза, астагфируllaха ли ва лакум. الحمد لله له الحمد الحسن والثناء الجميل يقول الحق وهو يهدي السبيل أما بعد. Дорогие верующие, Аллах Субхану ва Тааля нам говорит в Коране: «Инна фи халқи ас-самавати вал арди ва ихтиляфи ал-лейли ван нахари ла аятин ли улил альбаб». Поистине создание небес и земель и разница, чередование между ночью и днями, ла аятин, это является великим знамением, говорит Аллах, ли улил альбаб, обладателем разума. Опять Аллах нам упомянул, что обладатели разума только понимают, что ночь и день это является великим знамением Аллаха. Каждый день новый день, новое творение, великое творение. Охватили небеса и землю этот день. Также охватила небеса и землю эта ночь. Новая ночь. Это является творением Аллаха, дорогие верующие. Итак, дорогой верующий, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, однако, коротко сокращусь в смысл этого хадиса. Посланника, саллаллаху алейхи ва саллям, спросили сподвижники: «Я Расулуллах». Он сказал: «Будет убийство». Сподвижники спросили: «А убийство многобожников, я Расулуллах, будет много». Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, отвечает сподвижникам: «Лейса бикатли мушрикин». Это не будет убийством многобожников. Он сказал: «Однако вы будете убивать друг друга». Мусульмане, верующие, когда лишатся они разума, когда они зайдут в сектантство, когда они зайдут в политические вопросы и становятся сектантами, или когда они будут придерживаться своим финансам и будут ради своих финансов, ради своего бизнеса убивать друг друга, разных видов убийства будет. Конкуренция называется в бизнесе. Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Валякин яктулу ба'дукум ба'да, хатта яктулу раджулу джара». Даже человек будет убивать своего соседа. Мы знаем, как некоторые люди идут зарабатывать под именем «надо кормить семью»,
надо зарплату иметь. Однако он убивает своего соседа. «Вабну амми», сказал посланник, саллаллаху салям, он будет убивать своего двоюродного брата, сына дяди. Также «вада карабати», сказал посланник, саллаллаху салям, они будут убивать своих близких людей. Ради чего? Фанатизма. Ради чего? Чтобы покушать. Ради зарплаты. Ради власти. Что случилось? Куда делся разум? Сказал посланник, саллаллаху салям, «Факаля ба'ду каум». Одни сказали: «Я Расулаллах, о посланник Аллаха, в то время разум у нас будет или нет?» Субханаллах, смотрите: «Я Расулаллах, вамана укулана залика льем». В то время наш разум будет или нет, я Расулаллах? Сказал посланник, саллаллаху салям, «Ла тунза'у л'укуль». Разум в то время будет забран. Лишен будет этот человек, эти люди, эта община, эта секта. Они будут лишены разума. Разум Аллах даровал, это является благом. Итак, посланник, саллаллаху алейхи сказал: «Тунза'у укулу аксари залика заман». У большинства людей в те времена Аллах заберет разум. «Уяхлифу лаху л-хаба». «Минан наси ла укулу лахум». В то время будут люди безразумные, без разума. И они, представляете, если власть имущие, если они имеют большие капиталы, если у них есть войска, что эти люди будут делать? Они будут разрушать эту землю. Этот хадис сказал Албани достоверным. Итак, дорогие верующие, поэтому Аллах Субхану ва Тааля запрещает нам, верующим людям, то, что опьяняет наш разум. Будь это алкоголь, наркомания, будь это власть или политика, или течения политические, или будь это религиозные секты. Аллах все это нам запрещает. Баракаллаху фикум. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, чтобы Аллах нам даровал разум должным образом, чтобы нас защитить от сектанства, от безбожья, от рафидитов, от занадиков и тех, которые сомневают людей в религии. Я прошу Аллаха оберечь наш разум, дорогие верующие. Нас Аллах юнира акулана бинури китаби ва ярзухана аль-хидайята ва рашад иля мардати. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وسلم أنت أخي قم السلام.